Привет! Что он задумал по отношению вас? И будут ли действия с его стороны? Здесь две абсолютно одинаковые колоды. И это колода Таро 78 дверей. С левой стороны будете вы, все подробности о вас, и с правой стороны все подробности о нем. Мы посмотрим, что он задумал, какие у него мысли, чувства, что он будет делать, и вообще стоит ли вам на него надеяться. Это будет с правой стороны, а с левой даются вам советы. Я перейду на правую сторону сразу, потому что мы просмотрим его досконально, все его мысли, чувства и действия. 78 дверей досконально ответят на все ваши вопросы. Это видео будет актуально в тот момент, когда вы нажали «Посмотреть». И тоже это будет абсолютно для всех здесь. Для тех, кто в отношениях или нет, кто для себя ищет мужчину, для тех, кто поссорился, или же отношения зашли в тупик, неинтересные. Другими словами, что-то обязательно проявится, и вы возьмете для себя подсказку, это 100%. Потому что я не принимаю, лично я только делаю общие расклады и принимаю вас здесь, на моих общих раскладах. Представьте себе, что вы прилетели в Ванкувер, и сейчас ко мне пришли сюда. Я очень рада вас принять и с вами побеседовать, и вам все рассказать о нем. Конечно же, высшие силы дадут вам совет, все откроют, а я просто ваш проводник и очень счастлива быть им. Все о нем узнаем, да? Это расклад на отношения. Мы узнаем все о нем. Все проявится. Кстати, вот что я буду делать с левой стороны, это будут советы вам по знакам зодиака, по вашим знакам зодиака. Поэтому это вот, в общем, можно рассматривать как именно индивидуальный вам совет. Все по знакам зодиака посмотрим для вас, дорогие. Все проявится. Я делаю расклады и трактую их относительно синастрии всех карт. То есть вначале трактую каждую карту отдельно, а потом делаю для вас резюме по законам предсказательным. Ну что ж, будем смотреть, дорогие. Что касается его. Смотрите, он представлен семеркой чаш. У него очень есть много иллюзий относительно его как личности, относительно его внешности, всех тонкостей и деталей ваших отношений. Он вообще видит все не так, как есть, а он такой фантазер, выдумщик, да. Кстати, часто мужчины являются такими фантазерами. Хоть и мы слышим часто от психологов, что мужчина это одно, женщина другое, на самом деле мы все люди, мы состоим из того и другого, из женского и мужского, и мужчины очень часто в подсознании ведут себя как женщины. У них иллюзии, фантазии, они домысливают много не договаривают, у них очень много страхов, и это он, кстати, да, ваш, либо возлюбленный и так далее, да, которого вы загадали. Особенно не старайтесь загадывать, потому что карты всегда работают лучше, если вы просто расслабитесь и послушаете, да, и тогда что-то действительно произойдет хорошее с вами и в вашей паре. Просто слушайте. И его иллюзии буквально ночью, видите, он спит здесь, и у него целая гамма воображений, фантазий о вас, много сексуальных фантазий карта показывает, и много тоже фантазий, связанных с тем, что он вообще не понимает, как в жизни все происходит между мужчиной и женщиной. Он непрактичный, он не видит вещи, какими они есть, он не может все называть своими именами, он как-то додумывает, домысливает, фантазирует и надеется на лучшее, знаете, это как держит крестики. Очень часто мужчины такие, очень часто. Он довольно типичный мужчина в этих отношениях. Тоже он совершенно не хочет это признать. Совсем не хочет это признать. Я вот немножко так выложу, чтобы мы видели, что он дальше будет делать. Здесь особенно показано, да. Абсолютно ничего не видит и не хочет признать. Все закрытыми глазами. Вот так он живет по жизни, и так он с вами, и так он, кстати, и в работе, так тоже полу в дремоте находится. Я сейчас буду анализировать то, что уходит, и то основание, то, что уйдет навсегда. Но главное мне посмотреть, что будет, что придет. Вот здесь эти две позиции, это то, что придет. Смотрите, что придет вот-вот. Он вас уже поставил в ранг своей женщины. Это королева жезлов, он вас обожает, вот тянет к ним. У него вот это притяжение физическое в основном к вам, да. Жезлы – это продолжение отношений. Вы спросите, если
продолжение, что он задумал, да, вот такая тема. Задумал сделать вас своей женщиной навсегда, вот держать и не отпускать. Смотрите, на этой карте у вас плоды в руке какие-то, да. То есть, другими словами, вы для него это какой-то плод, не только воображение, кстати, воображение тоже, к сожалению, здесь, да, но это не только, к сожалению, а к радости тоже, да, к сожалению, потому что вот мужчина-фантазер, он часто нам, женщинам, непонятный. Вы практичный человек, а он фантазер, потому что вы вот такая, эта карта, да. И здесь добавлено то, что будет той картой, что он, вы знаете, уберет эти все препятствия. Я вижу по тройке меча, что кто-то очень сильно был против ваших отношений. Это может быть его мама, как на карте здесь, но не обязательно. Это может быть его бывшая или любой человек, который завистливый. И знаете, жезлы — это все-таки защита от негатива, да. Даже вот в бизнесе у него может что-то не идти, и он, ну, как любой мужчина, прикрывается женщиной, да, в хорошем смысле слова, в хорошем, потому что это так символически, оно так и есть. Он верит в то, что вы ему принесете удачу в бизнесе. Он вообще верит, что женское начало – это для удачи, и это хорошо для вас, это конек, потому что он сейчас поставил вас в ранг той женщины, которая принесет ему удачу и уберет негатив, прежде всего, из его бизнеса. Вот по этим двум картам видно. Тоже стремительное сексуальное вот такое влечение, которое он не может себе остановить, оно будет толкать его на очень скорую встречу с вами. Да, что произойдет? Дальше, в будущем, вот здесь, что между вами вообще будет, к чему все это идет, ну, здесь все заканчивается радостью, да, потому что это туз чаш. И здесь такое крещение ребенка, очень красивые карты, замечательное. Крещение ребенка изображено. И имеется в виду, что он просто хочет с вами семью. Он хочет воскреснуть, да, воскресить ваши отношения. Если вы поссорились, где-то кошка какая-то между вами пробежала, он будет стремиться воскресить отношения. Он будет стремиться вернуться, с вами поговорить, наладить отношения и возвести их в ранг таких официальных, да, здесь священник, здесь вы и он, и здесь ребенок ваш, у которого происходит крещение. Я бы сказала, что у некоторых это действительно рождение ребенка и крещение или зачатие, вот, да, те, кто меня слышит. А у многих ребенок это просто символическое. И это означает, что он хотел бы окрестить ваши отношения, то есть их сделать более официальными, такими полноценными, замеченными людьми, отмеченными society, то есть обществом вашим. Это очень и очень хорошая карта. И это то, что будет. Но перед этим вам нужно избавиться от какого-то негатива на ваших отношениях. Я бы этого не говорила, если бы не было вот этого, да, это тройка меча и здесь шестерка меча. Негатив не только идет от какой-то женщины по тройке меча. Во-первых, этот негатив от женщины, он легко убирается, потому что вы вот ему приносите удачу. Но еще есть негатив другой, это негатив, скорее всего, на работе, который он сейчас переживает, он проходит какие-то испытания, связанные с профессией, с работой, с тем, что за ним кто-то следит, кто-то его подслеживает, кто-то ему мешает жить, да, и это может немного отразиться на ваших отношениях, потому что он будет такой зажатый, когда он приходит домой, если вы вместе живете, или когда он встречается с вами, если у вас свидание, он какой-то зажатый, весь зацикленный. Он надеется, что вы выведете, кстати, его из состояния зацикленности, потому что вы для него вот эта прекрасная карта, это ваш портрет для этого мужчины. Для него самое главное – это вы в жизни. Вы для него как палочка-выручалочка, да, королева жезлов, как такая женщина, которая освежает, вы в голубом наряде. Вы его освежаете. Кстати, на свидании, если вы встречаетесь с ним или вот-вот хотите познакомиться с мужчиной, надевайте светло-голубое платье. По этому раскладу высшие силы вот советуют тем, кто сейчас именно такое светло-голубое, может даже и не модно, может быть такой даже наряд, как ночная рубашка, что ли, да, но вы знаете, что высшие силы говорят, он на это обратит внимание. Это для него как подвенечное платье, что ли, между вами. Может быть такая блуза светло-голубая, какого-то небесного цвета, что-то должно быть в наряде такое быть. Либо кольцо со светло-голубым камнем, вот у меня с бирюзой, да.
Это может быть настоящая бирюза или даже пластик, неважно. Главное, чтобы светло-голубой цвет где-то был в вашем, или даже вот на лице какой-то оттенок такой. Он среагирует на это сильно. Он не сам на это среагирует, а его подсознание. Ему очень нужна защита. И он ищет в вас защиту. Это энергетическая защита. И он, знаете, будет очень благодарен за нее. После этой защиты у него пойдут дела. Он избавится от многих врагов. И вот сразу он как бы уловил даже подсознательно, что вы приносите ему удачу. Он это уловил, усвоил этот урок. Он уже понял, что вы приносите ему удачу. Вы для него счастье. И даже вот видеть вас, так, быть с вами, это его успокаивает. Поэтому он будет стремиться все больше и больше времени проводить с вами. Самому с собой ему и не интересно. Он страдает. Вот здесь такие кошмары ему снятся, да, когда он сам с собой. Я хочу еще показать вам то, что действительно карты здесь гадают и говорят правду. Посмотрите, эта позиция он. Понимаете, да? Он как вот человек, потерявший курс, слепой, без вас. Он не знает, куда ему идти дальше. И вы его можете направлять. То есть здесь вы руководите в отношениях полностью. Полностью вы во власти. А вот этой картой вы представлены. Это император. Этой картой представлены вы. Он представлен как тот, которого нужно вести за руку, да, он не знает, куда ему идти. А этой картой представлены вы. Вы знаете, куда идти. Перед вами весь земной шар здесь внизу. И вы точно определились курс для вашей пары. Так что советы давать, определить курс, направление отношений. Это все в ваших руках. Вы держите этот жезл в руке, на который направляет, да, который дает курс вашей паре. И я здесь вижу, что даже в связи с этим вы можете поменять местонахождение. Либо же вы жили с родителями, переезжаете, либо была съемная маленькая квартира. Теперь у него с вами какое-то колдовство произойдет, и будет больше средств переехать в лучшую квартиру или даже в собственный дом. Я здесь тоже вижу, что у него в дальнейшем может быть перемена работы, связанная тоже с переездом в другую страну. Где-то в какую-то теплую страну, может быть, по этой карте. И у вас там будет очень новая жизнь. Вместе с ним вот тоже, да, крещение, тоже новое что-то, да, новая жизнь. Символизм крещения просто используется здесь. У вас совершенно с ним открывается новая, очень интересная жизнь. Интересная очень. Все основывается на том, что вот внизу, кстати, вот это самая главная позиция. Здесь двойка чаш и шестерка чаш. И эти обе карты говорят о том, что вы должны были встретиться. Это судьба. Это судьба, записанная в хронике Акаши, судьба, которая вам дана, и ему, и вам встретиться. Такой, как вы, больше он не мог найти, и вы не могли найти такого, как он. Поэтому у вас такая сильная любовь. Любовь на химическом уровне, таком биохимическом уровне у вас, да. Шестерка чаш говорит, что подарки от него будут приходить. Он будет зарабатывать лучше, и поэтому сможет дарить лучшие подарки. Если девочки, у кого-то мужчина, вы думаете, жадный, нет, он просто раньше не имел такой возможности. Теперь у него будет новая возможность вам дарить лучшие подарки. Шестерка чаш — это карта подарков, когда происходит обмен, и не только бриллианты, но тоже сердце. Здесь даже дети и бабушка, то есть вот такая любовь, которая идет в поколение, да, и счастливое будущее поколение основывается на вашей любви. Очень красивые, хорошие карты вышли. Это фундамент. От этого идут энергетики во все остальные карты. Вот эта позиция должна быть самая лучшая. Если эта позиция хорошая, будет счастье у вас с ним, и она самая лучшая. Двойка чаш — это, конечно, когда люди, полноценная любовь, обмениваются сердцами, да, смотрите, какие вышли две карты в позиции основания. Так что можно смело сказать, этот человек вам по судьбе, он вас обожает, без вас он никто. Без вас он совершенно никто. Что он задумал в отношении вас? Он пока еще мечтает только, да, вот здесь мечтает. Но его мечты, они основаны на том, что он сам не знает, откуда это притяжение.
И он даже не понимает, откуда идет вот это чувство, что он без вас совсем не может. Он курса без вас не умеет, да? Не имеет курса. Это только у него сейчас все формируется. И в будущем вы его женщина, которая его даже защищает от негатива, защищает его бизнес от негатива, приносит ему удачу, и у вас совместная семья. Какие могут быть препятствия в этом всем? Да? Я обращу внимание через минуту на это. Но вначале мы посмотрим, что вообще уходит из ваших отношений навсегда и больше никогда не вернется. Это в левой позиции. Когда мы разберем эту позицию, я посмотрю, что может помешать. Тогда мы сравним с тем, что уходит, и сделаем вывод. Итак, что же уходит из ваших отношений? Уходит то, что какие-то двери были закрыты. И эти двери связаны, скорее всего, с его предыдущими отношениями. Все заканчивается, да, это карта умеренности, и она говорит, что все заканчивается. Justice, вернее, справедливости. Перевела неправильно, извините. Карта справедливость, то есть все заканчивается. Видите, здесь дом суда, и люди ссорятся, и судья их разделил. То есть, если с ним была ссора, теперь я расшифрую эту карту, я ее символически вам переведу, потому что это только символ на карте. Если с ним была ссора, вот это уже точно уходит и никогда больше не повторится. Утихомирилась ссора, утихомирилась. Императрица, следующая карта. Ссора утихомирилась. Если вы, например, зашли в тупик в ваших отношениях, так я могу сказать, что вот то, что было, то было. Теперь есть шанс начинать сначала. Уходит то, что вы не могли договориться, да, и это может было основано на том, что у него была драма перед вами, и у вас была драма перед ним, и вы как бы, когда начинали эти отношения, вы оба были в состоянии стресса, поэтому могло что-то пойти не так в прошлом. Все, что пошло не так в прошлом, уходит навсегда, здесь не может быть больше туда взгляда, потому что это закончилось. Теперь вы у него занимаете роль главной женщины в жизни, которая его направляет, даже вот как-то по-мужски, что ли, направляет где-то, да, ваша позиция император. И в то же время сексуальное влечение есть. То есть он вот сейчас созревает, потому что он здесь в таком сне, да, находится. Он сейчас созревает из состояния какой-то дремы, такого мечтательного состояния, и он понимает, что вы это это не просто то, что видно сверху. Вы это среди. Это человек, который может играть разные роли, разносторонний человек. И он понимает теперь уже, что отношения с женщиной, как в его прошлом было, просто отношение было с женщиной, вот как она у него просто женщина, да. И все, закрыто это все. А в будущем, что выходит, что вы для него как женщина и тоже как какой-то проводник, что ли, мужская роль тоже ваша видна ему. Он понимает, что человек, он многогранен, и он позволяет вам быть самой собой, то есть быть многогранной. Я здесь еще вижу в прошлом, то, что уходит навсегда и больше никогда не вернется, может быть влияние его матери, потому что императрица, и здесь скандалы. Скандалы с его матерью по поводу вас, или скандалы с его друзьями по поводу вас, или скандалы с его бывшей по поводу вас. Может быть, он пока еще был в браке, теперь уже в процессе развода, потому что с бывшей все равно отношения уже умерли, когда вы встретились. На бумаге они еще были, а в жизни их уже не было. Так что такие отношения, которые только вот на бумаге остались, это уже не отношения. Мы должны не забывать, что бумага лишь только бумага, да. И вообще институт семьи – это хорошо, прекрасно, но мы не должны забывать, что это придумано моралью нашего общества, и там покровительствует Юпитер. Мы должны понимать, что есть высший закон. Юпитер, я сказала, имею в виду, что моралист, да, Юпитер – это моральная сторона Бога. Если кто не знает, если первый раз на моем видео. И есть еще более высший закон в паре, это когда есть любовь между двумя людьми. И я эзотерик, понимаете, может, вы больше нигде такого не услышите ни у кого, потому что я именно эзотерически, астрологически, тоже астролог по ипостасиям Творца вам рассказываю. И
Сатурн управляет духовностью, мы говорим временем, да, временем, духовностью. Сатурн управляет именно Сатурн. Так что Сатурн — это очень хорошая планета. Вообще нет плохих планет, да. Это все 7 таких состояний Творца. Сейчас управляет Сатурн, то есть время, и это очень хорошо. Время с его бывшего ушло. Я, девочки, я не занимаю ничью сторону, но я здесь вижу немножко треугольников. Те, кто меня сейчас слушает, у некоторых это любовный треугольник. Может быть, у него есть жена с детьми 2 или с 1, или экс-жена у него есть, был суд, был скандал с ней, либо же с ней полная холодность, недопонимание больше. Пара развалилась, такое же бывает, да? Девочки, честно вам говорю, что это не у всех проиграется, а только у некоторых. Нет смысла делать варианты, потому что карты многогранные. Карты имеют 1000 вариантов. Сейчас разложить 3 варианта, это значит ничего не разложить. Понимаете? А в этом варианте Вселенная 1000 вариаций карт рассказывает. И я вот, что я ловлю из энергии потока, то я вам и выдаю. У некоторых это треугольник. Ну, понимаете, там с бывшей или с женой бывшей, еще раз повторяю, или с бывшей девушкой его, там уже все закончено, потому что это ушло. Он был виноват во многом, и она была виновата. Так не бывает, чтобы отношения просто один был виноват. И он, и она были оба как бы не виноваты. Ну что значит виноваты? Вот Сатурн правит этим. Это время было. У них было время собирать камни, а теперь время разбрасывать камни. У них было время любви, а теперь время холода. Да. Это не хорошо и не плохо. Просто и у нее есть будущее. Счастливая, кстати, потому что она здесь императрица. И у него есть будущее, счастливое с вами. Нужно понимать это, да? Что нет никакого осуждения. В чем он сделал ошибку в прошлых отношениях? Вам обязательно надо знать об этом. Потому что если вы не знаете, в чем его ошибка в прошлых отношениях, вы не будете его знать как человека. А значит, извините, чтобы его знать как человека и понимать, это значит строить с ним правильные отношения. В прошлых отношениях он видел женщину однобоко, плоско. Только плоско. Вот сверху как есть, да? А сверху это сексуальный объект для него было, и все. Теперь он видит женщину, вас по-другому. Он уже как бы начинает понимать, да? 7 чаш. Начинает понимать. Извините, у меня сейчас кашель. Его вообще не было, не знаю, что. Извините, что-то было попало. Он начинает прозревать. И с вами он не будет повторять прошлых ошибок. Он выравнивает отношения. Он делает их новыми. Он стал взрослым мужчиной. Он уже понимает, что и мужчина, и женщина состоят из разных частей. Да? Как, кстати, Бог из 7 частей состоит, так и люди. Потому что мы по образу Божию сделаны. Там же у нас и Сатурн, и Юпитер есть. То есть Юпитер — это такая моральная сторона, и он ее выполнит, отношения у вас. У вас будут бумаги, он женится на вас. Это моральная сторона. Но тоже у него есть духовная сторона, да, любви к вам. А это страсть плюс уважение, потому что император, вы представлены императором. А император — это тот, которого нужно уважать. Да? Император без уважения, он не может, он просто настаивает на том, чтобы его уважали. И вы правильно делаете, когда настаиваете, чтобы вас уважали в этих отношениях. Вы абсолютно правильно делаете. Потому что он готов к этому. Вот не каждый мужчина готов. Мне вот нравится очень этот мужчина. Очень нравится. Потому что он готов вас уважать как человека, не только как женщину. В прошлых отношениях у него было по-другому. Он уважал ее только как женщину. Когда у него перестало быть влечение к ней, все, закрылась тема. А вы знаете, 30 лет живут вместе, да? Вот я по себе знаю. Да, вначале там только любовь, это королева жезлов, да, только страсть, только там женские формы. А с возрастом он вас должен видеть как императора. Уважение к вам как к человеку, и он к этому созрел. Дорогие мои, теперь буду следующий слой разбирать. Если вы не имеете мужчину такого классного, симпатичного, очень зрелого мужчину по духу, он будет у вас.
Тоже смотрят девочки меня какой-то небольшой процент, у которых полный тупик. И знаете, иногда бывает обидно, пишут мне, как это может быть, у нас полный тупик? Ну, послушайте, девочки, зачем же вы загадываете человека, с которым вы в полном тупике? Загадывайте нового, дорогие мои. И вообще я не очень желаю вам стараться, да, а просто посмотреть, потому что мои видео, они программируют вас на счастье. И это подсознательно. Поэтому релакс, расслабьтесь, послушайте. Не очень-то старайтесь зацикливаться. Может быть, прошлые отношения улучшатся, а если там нет совершенно выхода, будут новые. Это для тех, дорогих девочек, говорю, какой-то небольшой процент, у кого будут новые отношения. Кто одинок сейчас. Теперь посмотрим ваши страхи. Вот эта карта вышла, и это Верховная Жрица. Вы, конечно, боитесь, что ваши чары какие-то не такие женские, или вы уже старше, или другие вас красивее. Но послушайте, невозможно быть красивее, когда все 7 миллиардов там вместе. Там нет этого позиции. Сегодня один красивее, завтра второй, и там вот так вот идет, да, вот так вот идет, как в море. А вообще-то вы, ваша харизма, ваш стиль жизненный, ваш стиль одежды, ваш стиль общения, ваш взгляд, ваш характер, хоть и многие, может, скажут, что он какой-то, может быть, и резкий, неважно. Он харизматичный, и он его воодушевляет. Он поэтому видит вас императора и хочет быть с вами. Он не хочет быть с размазнёй. Вы не размазня. И это вас пугает. Это вы думаете, что вы мужчинам по этой категории не нравитесь. А наоборот. Вот важному мужчине, с которым вы будете счастливы, это понравится. Ведь вам такой нужен, да? Вы же не хотите нравиться всем мужчинам. Вы же не можете сразу со всеми жить, правда? А вот именно такой, который сделает вас счастливой, хочет вас видеть такой интересной, развитой женщиной, мудрой и в то же время, знаете, которая действует у руля, у власти. Это вы такая, да? То есть это хорошая карта вышла в позиции страха и надежды. Очень хорошая карта, Верховная Жрица. Может быть, сейчас пока есть какая-то тайна, не все о нем вы знаете. Ничего, расклад покажет. И время после расклада особенно раскроет все. Вы, главное, не бойтесь, потому что Верховная Жрица очень умная женщина. Очень умная, она позволяет не всему проявляться сразу. Она не хочет сразу все узнать. Она знает, что вот эта радость, понятие жизни сегодня немножко узнали, завтра еще немножко. В этом и есть удовольствие. Так что хорошая карта здесь вышла, ничего не бойтесь. В отношениях есть прекрасное будущее. Пятерка меча вышла в позиции совета. Это позиция совета. Это не результат, а совет вам, да? И совет вам такой дается. Не нужно страдать и сидеть у этой двери. Да? Что такое счастливая жизнь? Я уже говорила немножко в моих предыдущих видео. Счастливая жизнь – это эзотерический закон, кстати. Вот и Будда о нем говорил. Ну, эзотерика же это и есть духовность. Смотрите, быстро скажу. Вот здесь для вас вот именно такой закон сейчас пошел мне по каналу. Состоит из 3 частей. Правильные мысли. Не грустите, другими словами. Все будет хорошо. Дайте мыслям самим развиваться. Не торопитесь, когда думаете. Второе. Правильные слова, правильные разговоры. И это на моих раскладах, конечно. Правильные разговоры, потому что правда о нем. Карты гадают, показывают 100% правду. Потому что карты 100% правдивые. Правильные разговоры – это именно здесь. Не говорите о нем негативно, не нужно, потому что он сделает вас счастливой. И третье – это правильное действие. И здесь вы сидите под дверью, хотя дверь вот-вот. Понимаете, нет смысла сидеть под дверью, грустить. Дверь же, вы на пороге двери сидите. Поэтому начинайте жить, не откладывайте на завтра то, что можно сделать и сказать ему сегодня, потому что он сделает вас счастливой. Вот такие там итоговые советы. Но сейчас будет больше советов. Это только была одна карта советов. Я перешла на другую сторону. И здесь будет для всех знаков зодиака по стихиям, дорогие. Начну я со стихии огонь по зодиакальному кругу. Вы знаете, да, чтобы найти свою карту. Это идет у нас огонь, земля, воздух и вода. Но тоже не забывайте, что все стихии есть у вас в натальной карте и в космограмме. Обязательно. Без какой-то стихии вы просто не могли бы жить. Только одна стихия больше проявляется, другая меньше. Один знак больше, другой меньше. Все знаки есть. Но вначале мы спросим совет для огненных. Смотрю только прямые. Это тоже мечи. И это 9 меча.
Вы думаете, что нет выхода. Вот смотрите, что я говорю. Я говорю, что он приличный человек, и у вас не будет счастья. Он теперь прозрел, он теперь вынашивает идею, как с вами дальше жить счастливо. А вы себя держите в золотой клетке. И это, знаете, страх. Это идет страх, что будет повторяться то, что было раньше. Я просто читаю поток. И эта карта говорит, ничего не нужно бояться. Я продолжаю для огненных знаков. Видите, как карты гадают? Это да, правда? Угу. Заметили, да? То же самое. Уважаемые огненные знаки, уже нам дважды вам вышла 5 меча. И первая и вторая карта показывает вас в мужской и женской ипостаси. Это вас как личность. Вы тоже здесь император и королева жезлов. Не грустите, не ожидайте от жизни ничего, а берите жизнь. Понимаете? Потому что двери в счастье с ним, буквально у вас вот дверь. Вам нужно повернуться, ее открыть. И выйти из этой золотой клетки, начинать жить. Поняли, да? Совет вам. Итак, совет относительно отношений. Что он задумал в отношении вас? Во-первых, он хотел бы выйти из тех отношений, которые у него были перед вами, и забыть это полностью. А во-вторых, он хотел бы, чтобы вы сами открыли двери в вашу будущую жизнь. То есть, чтобы вы были к нему ласковее. Вот это было бы для него классно. И будут ли действия с его стороны? Безусловно, будут действия с его стороны. Итак, для уважаемых земных знаков 6 пентаклей вышла. И она говорит о том, что вас ожидает подарок. Он придет, он напишет, он с вами свяжется. Вы даже не будете ожидать, что он предложит вам что-то очень большое. Например, жить вместе. Большое. Это, наверное, замужество даже, вы видите, да, компонуется с тем раскладом. Он предложит вам подарок большой. Вы даже не будете ожидать. Очень неожиданно. Все, что было со знаком минус, исправится со знаком плюс. Есть ли еще совет? 10 меча говорит о том, вот она, да. Вообще 10 это начало, да. А все 9 мечей перед этим говорили, что да, вы сказали друг другу злые, может быть, даже, да, не совсем ласковые слова. Но это же было раньше. Да. 10 это новое начало. Поэтому сейчас только все для здоровья, для лучшего. Это все, что было сказано, это было тяжело вам пережить это, переварить все. Но это помогло, то, что было сказано, то, что произошло, помогло вам теперь уже знать, кто он, кто вы, какие раны у него, какие раны у вас из прошлых отношений, из прошлых жизней. Ведь, понимаете, мы же приходим друг к другу с этими ранами. Мы же приходим друг к другу с этой болью. И мы друг друга должны исцелить от этой боли. Он очень благодарен, что вы выслушали его, боль, да, что при вас он открыл душу, может быть, даже где-то разнервничался, накричал. Это же не на вас он накричал, а на свои обстоятельства. И он теперь понимает, что такой подарок вас в его жизни, он будет тоже вам отплачивать подарком. Очень хороший расклад. Теперь посмотрим для уважаемых воздушных знаков. Тоже будет 2 карты. 3 чаш вышла. И она говорит, что он хотел бы, конечно, прежде всего сейчас сказать, что он очень вас любит, внешне нравитесь вы ему, все, что вы надеваете, как вы двигаетесь, вот ваше тело. Он задумал одно в отношении вас, что раздеть, может, по этой карте, да? Он задумал, чтобы вас всегда видеть, чувствовать, ощущать вас, да? И у него будет очень активное действие любовное в вашу сторону. И карта сила. Сильно любит, да, так просто переводится. Он вас очень сильно любит. Очень сильно любит, конечно, сделает все, чтобы быть вместе с вами. Вы ему добавляете силы. И уже, кстати, вот в его раскладе было видно, что вы ему добавляете силы, защищаете его от негатива. Это для водных. Здесь вообще влюбленные. Здесь влюбленные. Это очень хорошая карта. Старший аркан, влюбленные. Так что у вас, уважаемые водные знаки, шансы очень большие быть с ним счастливой.
Что он задумал в отношении вас? Конечно, перевести отношения на новый уровень, то есть жениться на вас. Если у вас такого мужчины еще нет, карты вам его предвещают. И еще одна карта совета. Открываются двери, таинство его. Открывается портал в ваше счастье. И он готов, у него есть вся энергия, все необходимые совершенно ресурсы для того, чтобы сделать вас счастливой. Это таинство ваше. Очень хорошо перекликается с Верховной Жрицей. Таинство между вами, да, полное таинство. И это новый этап отношений, более тесный, более осознанный, где вы уже больше ссориться никогда не будете. Счастье только между вами. И это тоже защита высших сил, 7 жезлов. Очень сильная защита высших сил между вами. Вот здесь я уже все подытожила и даже дала вам рекомендации по знакам зодиака. А сейчас я буду собирать расклад. Послушайте еще раз, если что-то вы пропустили. Этот расклад актуальный в тот момент, когда вы его, конечно, смотрите. Я собираю карты. Это ритуальный сбор, поэтому нужно обязательно присутствовать, поскольку я священнодействую. Это не шутка, это магия, да? Поэтому расклад нужно заканчивать, чтобы он начал сбываться. Я делаю расклады с удовольствием для вас, и это мое выражение дружбы всем дорогим, кто на меня подписан. Если вы хотите со мной дружить, эзотерическая дружба с вашей стороны – это подписка на канал для вас же. Потому что подписчики знают дорогу в мой эзотерический дом. Так вот работает это. Если я вам помогаю, благодарностью может быть, конечно, лайк или же переговор с другими людьми в комментариях, или поделиться видео моим можно с друзьями или с родными. Можно послать донат у меня на сайте. Огромное спасибо, если вы это сделаете. Это поддержка моей работы, поскольку я не поддерживаю себя личными консультациями. Да? Я не делю свою энергию между личными консультациями и общими. И это не реклама моих услуг. Хотя реклама услуг это тоже нормально, на мой взгляд, но это не то, что я делаю. Я не рекламирую услуги, поскольку вот здесь я предсказываю, больше нигде. Если вы решите послать донат, это можно сделать на сайте, перейти на него можно кликнуть под видео, там есть переход kolenatarot.com. И там же от меня получить в благодарность просмотр эксклюзивной чистки. Там, где донат, сразу видео будет напечатано. Большое спасибо вам, если есть желание. Если у вас нет возможности доната, я вас просто умоляю, не пишите мне об этом. Я знаю, что не у всех есть возможность. Просто не пропускайте рекламу. Я вообще себя защищаю, свою карму, путем того, что мои видео монетизированы. Я вообще не знаю, как можно гадать без монетизации. Получается, что бесплатное гадание, что ли? Кто-то же должен оплатить ваше гадание. Для этого есть монетизация. То есть оплачиваете не вы, а рекламодатель. Я благодарна рекламодателям. Желаю вам всем счастья и увижусь с удовольствием с вами на новых, интересных и нужных для вас видео, чтобы сделать отношения счастливыми и убрать любые препятствия, которые могли бы быть между вами и вашим счастьем. Всем добра, любви, много денег и счастья. Увижусь с вами на следующем видео. Пока.